Фундамент, монолитная плита, подготовка основания. Пойдем покажу. Загоняем технику, снимаем плодородный слой земли до твердого основания. Обязательно протрамбуем. Геотекстиль 300 плотности. Входим в самую высокую точку. От нее отмечаем проектный уровень. Проектный уровень мы определяем, например, по нашему строению. В данном случае у нас дом по верху цоколя. Мы определяем проектный уровень. В нее уже вступаем 20 сантиметров. Это наш фундамент 200 миллиметров. Выкапываем весь наш котлован. Доходим до твердого основания и уже насыпаем подушку. Здесь в районе 20 сантиметров. Там, где самая низкая часть, это, например, 30 сантиметров. И обязательно выводим всю подушку в ноль. Делаем это послойно. Самая большая ошибка, что высыпают на 30 сантиметров сразу щебень и трамбуют. Он не протрамбуется. Делаем по 10-15 сантиметров. Хорошо трамбуем трамбовкой. Минимум 100 килограмм. Чем меньше трамбовка, тем тоньше слой и чаще проходим. И когда остается 15 сантиметров у нас подушки, обязательно прокладываем канализационную трассу. Прокладываем ее в отсеве, в песке, в утеплителе. И наверх еще у нас остается слой 15 сантиметров подушки. Заранее также делайте вынос 1,20 м для отмостки, чтобы сразу тоже утрамбовать и сделать сразу с отмосткой.